Висока активність городян не залишає байдужими і депутатів Лозівської міської ради. Всі ми різні та всі ми разом стверджують депутати. Депутати зібралися у міській раді, аби виказати і свою думку. Не можна не помічати, говорять тих людей, хто на імпровізованому майдані на четвертому мікрорайоні. Не можна не помічати позицію іншої частини. Різні погляди треба поважати лише до тих пір, поки не лунають заклики до сепаратизму. Безумовно, треба розмовляти треба знаходити шляхи порозуміння. Только в диалоге, только в взаимоуважении друг к другу мы сможем пройти это трудное время. Я за соборную и единую Украину, за мир и спокойствие в нашей стране и в нашем городе, за равные права для всех граждан нашей многонациональной страны, за широкие полномочия регионов и за децентрализацию власти. Сегодня остается тревога за всю молодежь, которая есть. Что же достанется им? Какая страна, какое государство? Чем будут гордиться наша молодежь? Я обращаюсь ко всем. Давайте будем благоразумны. Давайте будем наши отношения строить на диалоге взаимопонимания, взаимодружбы, взаимовыручки. Но всегда помнить одно. Страна у нас одна. Это наша Украина. Давайте верить в хорошее будущее, давайте учить вместе людей, детей, молодежь. Давайте думать о том, что наше государство зависит от нас. Я, Селезнев, русский, не говоря на украинском языке, проживал в Львове. Никто меня никогда там не оскорбил, не унизил. Я не делю Украину на восток и запад, на север и юг. Украина должна быть целостное, независимое государство. Я всегда себя считал гражданином и патриотом Украины. Я Тимошенко Аркадий Анатольевич. Родился в Советском Союзе. Я закончил советскую школу. Я служил в советской армии. Но даже тогда в свидетельстве о рождении и в паспорте было написано, что я живу в городе Лозовая, Харьковской области, Украинской Республики. И национальность моя, украинец, это уже вторую половину жизни я прожил в независимом государстве Украины. За эти 20 лет я так не научился разговаривать на украинском языке, но я горжусь тем, что я живу в своей независимой стране. Конечно же, мне, как и многим из вас, не нравятся те процессы, которые происходили и происходят в нашем государстве. Но у меня и мысли не возникает, чтобы Харьковская область отделилась от страны. Страну, как и родных, как и мать, не выбирают. И уж тем более, наверное, мы не отказываемся от родных, которые нас разочаровывают. Давайте думать про Украину. И тогда мы сами захотим жить в нашем доме, в нашей стране и в нашей Украине.